памяти поколений несут нелегкую службу. Мы тоже будем в государственном собрании, но думаем, что нужно всегда поддерживать советскую традицию, потому что зная, что они выполняют и рискуют каждую жизнь, к сожалению, что-то там успехов всеми. А память о Виталии Константиновиче останется не только в наших сердцах, и в наших делах. Мы будем делать все, не только народные депутаты, каждый из нас будет делать для того, чтобы жизнь у нас была спокойной, чтобы преступников становилось меньше, чтобы взяточество, значит, коррупции. И жить это просто каленым железом, по-другому нельзя. И сегодня таких фактов, к сожалению, много. Мы будем достойны памяти таких, как Виталий Константинович. Еще раз ждем советской якутской милиции, успехов и порядка в нашей стране. Слово предоставляется председателю Якутской городской думы Александру Александровичу Савинову. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день, уважаемые участники торжественного открытия улицы, действительно легендарного человека Виталия Константиновича Измерова, генерал-майора полиции. И очень символично, что именно в день столетия нашей милиции сегодня мы открываем эту улицу. Этот вопрос обсуждался достаточно долгое время. Мы не могли одномоментно найти эту улицу, но тем не менее мы встречались с Альбиной Якимовной, которая инициировала, и мы на 42-м заседании нашей сессии единогласно поддержали и приняли это решение. И сегодня в нашем городе будет улица гордости якутской милиции, легендарного Виталия Константиновича Измерова. Это правильно, что у нас в городе, в городской черте мы присваиваем имена легендарных людей. Сегодня мы отдаем дань глубокого уважения, дань памяти этого легендарного человека. Я убежден, что все улицы, которые носят название наших великих земляков, они обязательно будут в книге, где о каждой улице, и эта работа идет о каждой улице, и будет рассказано нашим молодому поколению, последующим поколениям, что жили такие прекрасные люди. С открытием улицы Виталия Константиновича Измерова. Слово предоставляется председателю общественной организации ветеранов, пенсионеров войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов Республики Саха-Якутия Вильяму Ачировичу Иванову. Уважаемые участники торжественного митинга, посвященного открытию названия улицы генерала Измерова. Вы знаете, мы с ним работали параллельным курсом. Он с самого начала, после окончания специального учебного заведения высшего, работал в системе МВД, а я работал в системе судебной. И где бы мы ни начинали работать, в районном звене, городском звене, звене республиканского уровня, Виталия Константиновича всегда отличала черта скромности, преданности своей профессии. Он не любил помпезных мероприятий, всегда старался быть не в первых рядах, но в первых рядах своего дела.
И вы знаете, когда говорят, что вот громкие слова, иногда набившие оскомину, что он был борцом, да и все борцом с преступностью, меня удивляет один фактор, что он, кроме того, что действительно выполнял оперативную работу на любой своей должности, он много уделял внимания и судьбе конкретного человека. Вот здесь Виктор Николаевич Губарев правильно вспомнил лихие 90-е, через которые ветераны, стоящие здесь, прошли. Они могут рассказать, какие это были годы тяжелые не только для Советского Союза. Это был переломный момент. И даже в это время Виталий Константинович находил возможность, опять вот такое слово есть, профилактика, заниматься профилактикой судьбы конкретного человека, не ОПГ там или какой-то другой группы, а именно конкретного человека. И очень хорошо, что сегодня мы собрались здесь для того, чтобы его имя осталось в исторической памяти народа Саха, народа Якутии. Дело в том, что вот легко сломать судьбу человека. Я когда смотрю какие-то фильмы или читаю детективы, там очень просто. Человеку скручивают руки, допрашивают, заводят дело и отправляют в такие неотдаленные места, откуда он уже по факту не может вернуться тем, кем был раньше. И вот понимая это, зная, что судьбу простого человека сломать очень легко, он принимал все меры для того, чтобы не допустить до этого, хотя вы знаете, с кем он работал, ведь против кого работал. И вот сегодня, когда прошло более 20-30 лет, вот эти люди, с которыми он сталкивался в своей работе профессионально, сегодня могут сказать, что он был их наставником. Они в молодые годы, конечно, вы все знаете, вот когда была ветераны, чуть не сказал старики, ветераны знают, что такое статья 206, часть 1. Половина Советского Союза сидела, ну не сидела, а была осуждена по этой статье. Для молодых людей могу сказать, 2 раза нецензурно выразился, и из мелкого ты превращаешься в уголовного хулигана. И вот та профилактика, которую вел Виталий Константинович, не допускала, чтобы человек не перешагнул эту черту, чтобы у него была возможность остаться вот, в том обществе, в котором он живет. Я думаю, что узнав, что его именем названа улица в городе, многие люди поблагодарят его, где бы они ни находились, какие бы должности они сегодня не занимали, они добрым словом вспомнят имя Виталия Константиновича. И я благодарен администрации нашего города, ведь эта улица не в простом городе, а в столице одного из субъектов Великой России. Эта Великая Россия будет помнить своего сына, борца за справедливость и законность Виталия Константиновича. А молодым, что-то у меня не поворачивается язык сказать слово полицейский, потому что возраст такой. Молодым сотрудникам Министерства внутренних дел я пожелал бы вот брать пример, сегодня уже историческая личность Виталия Константиновича. Спасибо за внимание. Слово предоставляется ветерану уголовного розыска республики Алексею Дмитриевичу Еремееву. Уважаемые участники данного мероприятия, от имени ветеранов уголовного розыска я бы хотел сказать слова благодарности руководству МВД, руководству города, родственникам за то, что в этот знаменательный день присвоили имя генерала Измерова вот этой улице. То, что предполагает, что имя Виталия Константиновича останется в наших сердцах. А также я бы хотел сказать, что Виталий Константинович, когда организовал управление по борьбе с организованной преступностью, он еще года за 2-3 понимал и говорил: ребята, начнется большая, говорит, возня, надо, говорит, готовиться, и надо подготовить наших ребят. И Виталий Константинович это слово свое выполнил. Он является одним из немногих руководителей регионального управления по борьбе с организованной преступностью, которые так называемая первая чеченская кампания
не потеряли ни одного бойца СОБР. Это про них, наверное, сказано, что он не скрывался за спиной ребят. И сегодня я с гордостью смотрю на тех ребят, вот, которые стоят. И, наверное, не ошибусь, если скажу, это было детище Виталия Константиновича. Все ребята достойно выполнили свой долг. Пусть память о Виталии Константиновиче останется в наших сердцах. Спасибо. Слово предоставляется брату генерал-майора милиции Валерия Измерова Артуру Николаевичу Алексееву. Дорогие товарищи, разрешите поздравить всех вас со столетием милиции Якутской автономной Советской Социалистической Республики. Сегодня вот на этом торжественном мероприятии, посвященное присвоению и открытию улицы имени генерала Измерова, именно в день столетия якутской милиции, для нас это очень символично, для нас это мы испытываем очень глубокое волнение и удовлетворение. Ну, здесь присутствует племянник Виталия Константиновича, пошел по его следам, который сегодня он Следственный комитет, в руководстве Следственного комитета по Республике Саха-Якутия. Здесь же его внучатая племянница, студентка Санкт-Петербургского института, университета. Ну и самый маленький наш, третий класс закончил, внучатый племянник невестки Виталия. Одним словом, для всех Виталий Константинович был легендой. Для нас он был, есть и до сих пор остается главой семьи. Ну, судьба его была, в общем-то, непростая. Она была весьма-весьма пилообразной. И взлеты были, и падения были. Но как старший в семье, он никогда не позволял себе такой вольности, как проявлять вот какой-то вот, что ли, вот, ну, упадок настроения и прочее. Он всегда был нам опорой, и мы не чувствовали, как ему тяжело, как ему трудно вот в минуты, когда судьба его, как говорится, поворачивалась к нему спиной. Но в конце концов он всегда выходил победителем, и для нас он всегда был главой семейства, всегда был главным советчиком. С детства, совсем с детства, вот сейчас вот я вспоминаю, когда вот было ему лет 15, он уже в то время сотрудничал с милицией, с дружинниками ходил, увязывался, хотя ему не позволяли это делать. Страшно любил натянутые хромовые сапоги, отглаженные брюки, как в то время офицеры все одевались. И так вот он и пошел с детства. Я помню случай, когда мама наша, собирая в лесу там дары природы, тогда это было не просто хобби, тогда это было вообще-то и возможность существовать дальше в зимний период. Вот. Она потеряла последнюю десятку, завернутую в платок, которой надо было жить неделю до следующей пенсии. И вот 15-летний вот Виталий говорит, мы здесь были в тайге, в лесу, значит, где-то через полчаса, когда это обнаружилось, и нашел, значит, эту десятку. То есть вот поиск, сыск, находки, это было с детства его призвание. Мы от имени вот присутствующих здесь родных и близких Виталия Константиновича выражаем глубокую благодарность городской думе за то, что вот позволили увековечить память нашего дорогого брата Виталия Константиновича. Мы очень благодарим руководство Министерства внутренних дел, Росгвардии, что вот в такой торжественной обстановке вот не забывайте, значит, о своих соратниках, и жизнь воздаст вам сторицей то же самое. Ваши деяния, ваши достижения тоже будут в памяти потомков. Спасибо Альбине за ее вот такую сподвижническую
помощь в увековечении памяти Виталия Константиновича. И всем, кто сегодня вот в жаркую погоду греется, прямо скажем, на солнышке, не просто так греться, что пришли и чествуете вот память нашего дорогого брата, главы семейства Виталия Константиновича. Для нас он всегда оставался главой семейства. Спасибо вам всем. Слово предоставляется племяннику генерал-майора Виталия Измерова, заместителю руководителя Следственного управления Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия Николаю Артуровичу Алексееву. Уважаемые участники собрания, позвольте от имени Следственного управления поздравить всех сотрудников органов дел с национальным праздником столетия советской милиции. Пожелать вам всего самого лучшего и передать даже наилучшие пожелания от руководителя Следственного управления Мишенко Александра Александровича, который, к сожалению, на совещании находится за выезд за пределы республики и не может лично поздравить. От себя хочу сказать, что Виталий Александрович Измеров оказал очень большое влияние на жителей не только Якутска, но и республики всей. В 90-е годы, как уже говорили, благодаря работе Северо-Восточного регионального управления по борьбе с организованной преступностью удалось защитить экономику республики от проникновения криминала, удалось защитить структуру власти и, как говорят на жаргоне, даже в те времена, когда весь Дальний Восток подчинялся ворам в законе, Якутия оставалась так называемой красной. Потому что якутская милиция, она высоко держала марку, сыщики отлично работали. Мы до сих пор ощущаем это влияние, потому что Игорь Александрович воспитал очень много хороших сыщиков. Мне самому довелось следователям работать вместе с ними. И до сих пор очень высокий уровень раскрываемости тяжких преступлений против личности, которые в настоящее время в республике, и, наверное, во многом благодаря школе именно якутских сыщиков, якутского уголовного розыска, которое современное поколение поддерживает высокую марку. Поэтому мы это ощущаем, влияние до сих пор. Кроме того, я думаю, что достаточно сказано о его спортивной деятельности. Что ведь с малолетства, как я видел Виталия Алексеевича Измерова, это был для меня образец силы, мужественности. Это человек, очень одаренный спортсмен, мастер спорта по самбо. И он фактически сделал очень большой вклад в развитие самбо и дзюдо в Республике Саха-Якутия. И до сих пор этим пользуются многие поколения спортсменов, развивают, добиваются высоких результатов. И, собственно, сына я также отдал заниматься дзюдо, чтобы он, по примеру своего дедушки, смог также добиться успехов в спорте. Поэтому думаю, что это очень мудрое решение. Город Якутск, он динамично развивается. Это город с большой историей. И несмотря на то, что большая история есть, он очень сильно меняется прямо на глазах. Хорошеет, делается более красивым. Поэтому, наверное, правильно, что и название улиц присваивается в честь людей, которые в какой-то мере наши современники, которых многие из присутствующих были знакомы с ним. Поэтому огромную благодарность, присоединяюсь к огромной благодарности администрации городской думе города Якутска. Также огромное спасибо Альбине Якимовне, спасибо ветеранам МВД, что вышли с такой инициативой, и всем сотрудникам органов внутренних дел, что сохраняете память и что таким образом поднимаете культуру, патриотическое воспитание повышаете современного поколения сотрудников. И, как сказал персидский поэт 13 века Саади, ничто не вечно в мире, все уйдет, но имя доброе вечно живет. Поэтому я хочу, чтобы имя Виталия Алексеевича Измерова у нас в городе было увековечено, название этой улицы, и было вечным напоминанием о этом светлом человеке. Спасибо. Слово предоставляется журналисту, писателю.